Вот такой сегодня у нас праздничный завтрак. Фроя Остен. С Пасхой всех, кто отмечает. Ну, обязательно позитивчик. Яичный ликер, рыбка у нас здесь, сыр, колбаса, все есть. Инго в очках солнечных. Такое личико. Со всех сторон вам покажу. Такой праздничный завтрак, и поедем на природу. Вот такое личико. Конфетки всякие. Ну, цветочная красота. Ну, приятного нам аппетита. Может и вам, если вы тоже завтракаете. Гаснет свет. Папа в доме, конечно, главный. Если мама случайно нет. Папа может все что угодно. Лава блесом свою пасом вырубить. Папа может быть с кем угодно. Только мамой не может быть. Только мамой не может быть. Vielleicht fliege ich aus dem Auto. Flups. Oh, maximal 190 Meter. Du auch gleich, Django. 190? Schätzchen. Nee, das waren die alten Reifen. Das sind ja neue. Ja, Mit deswegen. den Reifen kann ich 350 fahren, wenn er das schaffen will. Ну, сейчас тебя выпустим. 220 fährt der Bus. Ne? Kommst du gleich raus, ne? Ja. Снюки. Принц. Django Ingovic. Django Ingovic. Сидит, ждет. Всем приветики, друзья. Погода у нас прекрасная. Солнышко, тепло. Даже просто кофту взяла. Но это уже сняла. А это тоже вот с длинными рукавами. Надо было футболку одеть. Вышли с друзьями на прогулку. Идем по лесу. Такая прекрасная погодка. Ну, как и обещали, говорила вам, да? 20 градусов обещали, но они и есть. И прям резко тепло. Прелестно гуляем. Ну и вам, конечно же, кое-что буду показывать. Самая главная звезда. Самая главная звезда. А во лбу звезда горит. Во-во. Во лбу звезда горит. У кого-то тут эти, как сказать, фантазия хорошо работает. Искусство. Ist das Kunst oder kann das weg? Во-во. Это искусство или нет? Ну, плывешь. А еще два даже, не один. А у нас нету для вас ничего. Красавчики.
Und schön das Wasser. У нас сегодня яичный ликерчик на десерт. Ein Baum. Самодельный. Ja, wahrscheinlich hat sie nicht gleich plattfahren. Анютка моя привезла. Warum soll da ein Baum wachsen? Ich verstehe den Sinn nicht. Коллеги, Das от коллеги. ist also so und so viel. Неважно, откуда ты привезла. Baum pro 100, was weiß ich, Quadratmeter oder wie? По одной выпили, уже по второй. Давай, дорогая. Alle Bäume platt. Давай, мое солнышко. Чин-чин. Пусть у нас все будет и ничего Нам за это не будет. Во-во. И вот с таким вот видом. Всех с праздником Пасхи, кто уже отмечает. Будьте самое главное здоровы и счастливы. И оставайтесь на позитиве. Любите жизнь. Да. И она вас тоже будет любить. Hat jeder nur eine Dose? Ich habe ja gefragt gehabt.
so herrlich. Ja, der auch nicht. Ja, ganz lieber. Toll. Ja, macht er auch. Django! Also, wenn man reingeht, spielt er mit. Also, das ist Okay, naja, das bei uns. okay. Ja, aber das ist ja auch neu für Sie. Langsam. Luna, hier! Ja? Ja, das ist gefährlich, ja. Wenn die denn so einen Ruck macht, was? Naja, ist aber nicht gut. Oder an einer Wurzel, war mit der Leine. Aber anders geht Das nicht. weiß ich ja. Wir kriegen das nicht zu fassen. Wenn die ohne Leine ist, kriegen wir die nicht zu fassen. Der übertreibt dann manchmal. Oh. Jetzt ist sie drin. Jetzt ist sie drin. Abkühlung. Django, komm mal her. Luna, komm mal raus. Django. Вот такую красоту принесли соседи нам, зайку такого. И вот такую корзинку. Яичный ликер, яйца, шоколадные яйца, заяц. Такой вот зайчик. Конфеты. А это цветочки на торт. Знает же соседка, что торты пеку. И вот такой, декоративные цветочки, которые можно кушать. Сюда положила. Вот такая красота. Von unser lieben Nachbarn. Гляньте, какая красота на Пасху расцвела. А пчелки уже жужжат. Слива. А вишни еще нет. А слива уже цветет. Понюхайте. Прелесть. И листочки уже распускаются. Ирга тоже расцвела. Ну а вишня, как и сказала, еще не расцвела.
Вот такой букетик подарила мне моя подруга, любимая Аня, со своим мужем, со Свеном. Вот такой красивый. Тоже в розовых тонах. Такой нежный, прелестный букетик. Красота. Уже в новую вазочку поставила. Прелесть, правда? Фон Анна und Свен. Блюмштраус. Ну и покажу, что мне подарила моя подруга с мужем. Вот такую книжку на немецком. Ну, такие смешные истории. Буду читать. Вот такая красивая открыточка. И подарила такой сертификат в сауну у нас в Берлине. Здесь, ну, только для двоих специально комната, и на несколько часов можете в сауне побывать. Такой вот сертификат подарила. Это такие, знаете, вот с пультом лампочки. Они заряжаются и потом светятся. И надо только еще плафончики купить. Говорит, плафончики не знала, какой тебе формы. Но самое дорогое это вот плафончики. Уже можно самим докупить. Вот типа вот таких. Оно разные цвета можно поставить. И будет по-разному гореть. Вот такой подарок. Очень довольная я, конечно же. У нее увидала, так мне понравилось, она сразу побежала. И мне тоже на день рождения купила. Вот такие подарочки прелестные. Ну а эти уже все, видите, они долго не стоят, розы. Думаю, может, так оставлю засушенными на память. От мамочки же все-таки и от племяшки. Эти тоже уже все. Сейчас эти лилии отцветут и уже выброшу. А Мишкин еще стоит, но уже сдувается тоже. Ну, еще 1-2 дня и уберу. Эти тоже уже почти сдулись. Эти цветочки тоже. Уже, видите, надо убрать. Дома бордельник. Гости только уехали. Надо еще сегодня праздник, не буду убираться, а завтра надо все уже убрать, освободиться от всех этих подарков, все убрать, пропылесосить, полы помыть. Эти тоже уже завяли, к сожалению. Но ничего страшного, эти еще стоят. Тут остатки. Это тоже от Ингиного брата с женой еще стоит. Но уже буду убирать, как я сказала. Завтра уже все. Красота. Быстротечно. Подогреваю на ужин. Готовила вот картошку с говядиной. И здесь у меня перчик болгарский, а также лук, чеснок и имбирь. Немного бекона. И все это обжаривала, потом тушила. Очень вкусно получилось. Гостей кормила. А здесь у меня такой салатик. Кстати, очень вкусный. Первый раз делала. Здесь у меня фенчель свежий. Я его соломкой порезала. Также здесь у меня яблоко соломкой. Лук у меня красный полукольцами, и я его где-то на несколько минут, на минут 10 добавила чайную ложку соли и залила водой, чтобы он постоял. Потом вылила и добавила сюда. Потом здесь у меня еще укроп и бальзамико. Ну, у меня не оказалось, я сделала с лимонным соком, тоже очень вкусно. Но вообще по рецепту бальзамико, чайную ложку меда и растительное масло. И еще я добавила, были у меня рубленый миндаль поджаренный. Добавила, можно грецкие орехи добавить. Очень-очень вкусный, ароматный, свежий салат. Вот даже вот летом, когда гриль
есть, да, на ужин, что-то грилите, очень хорошо вот подходит. Первый раз делала, у одной немки рецепт позаимствовала. Но очень-очень вкусный, советую вам тоже приготовить. Гостей уже проводили домой, как и сказала. Хорошо отметили праздник Пасхи. Очень хорошо с друзьями пообщались, побывали в лесу. Показывала же вам, да, на природе. Ну, вам просто кусочки засняла. 2 дня были в 2 разных местах. Но у вас получился такой небольшой сюжет. Очень хорошо пообщались, и костер развели, и соседи приходили на костер. Ну, нас тоже приглашают, мы их тоже пригласили. Хорошо посидели, пообщались. С подругой так хорошо по душам поговорили снова. Ну да, сегодня уже поехали домой, да. И теперь уже начинаются опять будни. Завтра надо будет уборку сделать, уже говорила, да, все убрать, все эти подарки, все эти шары, уже все поздувалось. Надо убрать, пропылесосить, полы помыть. Ну и, да, двигаемся дальше. Праздники прошли. Теперь наступили будни. У Инны еще неделю отпуск, так что еще отдохнем. Ну и кое-какие дела, может, поделаем. Ну и, может, если погода будет, тоже еще на природу выберемся. Такая погода у нас, знаете, была прелестная. Где-то больше 20 градусов. Мы прям аж в футболках. Представляете, март месяц, 31 марта мы в футболках. Такая теплынь. Ну, небо было затянуто, хоть было солнышко, но небо было затянуто. Эти пески были с Сахары. Все мело, и прям когда на солнце вот так вот смотрели, как будто как в дымке. Вроде оно есть, а вроде как-то его не видно было. Ну да, и воздух, конечно, не очень был, но в лесу был хороший. И так тепло было. У нас обычно на Пасху нам везет всегда хотя бы 1-2 дня в Пасху обязательно солнышко и тепло. И в этом году тоже опять вот рано тепло. Ну, надеемся, что сейчас опять не так тепло будет, чтобы потом в мае, в июне, чтобы не так холодно было. Потому что если чем раньше весна, знаете же, да, потом в начале лета прохладно. А это не есть хорошо. Лучше сейчас будет, пусть будет прохладнее, а потом тепло, чем наоборот. Ну да, насладились солнышком, природой, общением. Все было супер. Ich habe gerade erzählt, dass wir gute Zeit verbracht haben mit Anna und Sven und waren unterwegs im Wald und in der Natur. War schön, Feuerchen gemacht. Nachbarn waren da. Ja, war sehr schön. Ну, вот так, мои дорогие. Ну, на этом буду завершать свой влог. Увидимся в следующем видео. Всем пока-пока.